Сейчас я иду в магазин с остальными ингредиентами. Сравнение, вот мой первый бисквит, он получился очень плохим в этот раз, потому что я первый раз сделала шоколадный, и он внутри не пропекся, и видите, как сдулся, поэтому я нашла рецепт, в котором у меня получились очень хорошие бисквиты, и буду им пользоваться. Сейчас мой бисквит остывает в холодильнике, а я тем временем подготавливаюсь к русскому языку, потому что ЕГЭ через 3 дня. Итак, сейчас мы будем готовить крем-чиз. Нам нужна большая мисочка, обязательно холодный творожный сыр и обязательно холодные сливки 33%. А также сахарная пудра, либо сахар. Идеального рецепта крем-чиза я для себя еще не нашла, потому что я готовила разными способами, всегда получается по-разному. Вот, например, сейчас я буду добавлять на 400 грамм сыра 200 миллилитров сливок. Далее мы будем взбивать. Если сливок или сахара будет хватать, тогда можно будет добавлять. На глаз разрезаем на 3 равные части. Он немного у меня крошится, потому что достаточно времени он не остыл в холодильнике, но получается очень ровненький и очень приятный. Третий я тоже обрезаю, чтобы срезать подгорелую часть. И получается вот так вот. А мы начинаем собирать торт. Я сделала пропитку, достала все коржи, шпатели, подставочку и пакетики.
прикол в том, то, что не хватило крема, а мне надо еще сделать мазки. Поэтому я решила, что оставлю так, как есть. Вот. И надо будет еще кое-что написать. Поехали. Я смешала цвет. Бум.